Значит, 6 февраля. Сегодня будем снимать, вернее, делать полы в нашей старой квартире 60-х годов. Значит, в старых полах, как раньше делали? Делали вот такие вот решеточки для вентиляции подполья, чтобы там дерево не сгнило, когда оно было еще свежим. Это нужно было обязательно делать, иначе бы дерево сгнило. Делали такие решеточки на противоположных углах. Здесь вот и здесь. Значит, как быть сейчас? Дерево подсохло там, конечно, и в принципе можно их заделывать. Но если хотите по уму, то мы будем делать так. Сначала мы их сдираем, вообще полностью убираем, потому что они торчат. Рулеточкой фиксируем, где было это отверстие от угла. Ну, это все фотографируем. Потом мы настилаем USB. Ну, все счищаем тут. Достаточно 12 USB. Прикручиваем саморезами к каждой доске по 3 раза. Таким образом можно избавиться в будущем от скрипов, если они какие-то мелкие есть. И потом примерно через 3 месяца можно сделать отверстие именно вот тут и вот там, уже в чистовом поле, диаметром примерно 3 сантиметра. Ну и пылесосом раз в 3 месяца продувать там, если оно нужно. А вообще, в идеале, в эти отверстия можно будет засунуть камеру маленькую и посмотреть, как там обстоит дело через 3 месяца. Каждые 3 месяца, каждые полгода можно делать. И если там в течение года будет все нормально, то значит всегда будет все нормально. Кроме случаев, если будет какая-то влага разлита и туда попадет. Но в простых комнатах этого не должно быть. Поэтому так, сейчас мы закладываем USB. И на 3 месяца об этом вообще забываем, что они там есть. Вот такая задача у нас. Положить сейчас USB. Главное прикрутить к каждой доске саморезами, пятерочками. По 3 самореза на каждую доску. Тогда можно их не избавляться от скрипа. Скрип уйдет, если мы так сделаем. Вот небольшой скрип есть. Ну, проверим.